Серед 15 малюків, що з'явилися на світ у нашому місті у день створення Дніпропетровської області, троє народилися у пологовому будинку. номер родин: дві дівчинки та один хлопчик. Пологи пройшли без ускладнень і малюків вже виписують додому. Молоді подружні пари привітав і вручівціні подарунки депутат обласної ради від партії регіонів Костянтин Павлов. 17 років назад, коли у мене народився син, я згадую цей день як найщасливий день в своїй житті. Тому я думаю, що народження рібінка. Дитина... Это очень знаковое событие для каждой семьи и большое счастье. В последнее время при поддержке губернатора нашей области Александра Юрьевича Вилкула, депутатского корпуса областного и городского совета, делается многое для того, чтобы обеспечить уход и обслуживание молодых мам и их малышей на самом высочайшем уровне. Заводится новейшее медицинское оборудование, которое обеспечит своевременную диагностику и качественную медицинскую помощь. В конце прошлого года очень знаковым событием стало открытие в нашем городе перинатального центра, который обеспечивает прием до 3000 родов в год. Год. Это, кстати, Кривый Рог стал первым городом в Украине, в котором открыт такой уникальный перинатальный центр. Я на этот год намечено тоже очень много мероприятий, направленных на охрану материнства и детства. Я убежден, что в городе Кривом Роге должно быть и будет обеспечено самое высочайшее обслуживание мам и и их малышей. Сегодня хочется пожелать всем молодым мамам и их малышам, прежде всего, крепкого здоровья, настоящего семейного счастья, множества радостных моментов и благополучия. Счастливые батьки были приятно взволнованы и поделились своими эмоциями журналистам. Ждали мы свое чудо больше трех лет, поэтому у нас сегодня большой-большой праздник. Спасибо вам большое. Первая новость, когда позвонили и сказали, что родился, и он кричал в трубке. Просто не было слов, мурашки бегали по коже. У нас это уже вторая дочечка. Первая уже 2,8. Вот будет завтра, да, как раз. 2,8. Ждет сестричку, сейчас уже там с бабушкой Тома. Так что вот везем к ней. Еще одну теперь. Ждет уже, горит будет за ручку водить, гулять с ней. Очень сильно счастлив. Хотел, конечно, мальчика, но ну, буду рад, конечно, свои. <laughs> Будем работать над мальчиком. Спасибо нам, конечно, всем вашему городу, Днепропетровщине. А я даже не могу говорить чувства неописуемые. Это моя первая внучка, работая на Суриковом заводе. Большое спасибо властям, что такое внимание уделили, что мамочек так поздравили, персоналу больницы. Очень много внимания больница очень уютно, очень тепло, очень здесь хорошо принимают. Все время мы могли навестить свою внучечку, посмотреть, порадоваться. Большое всем спасибо. К счастью, батьков не имеет меж. Сподіваємося, что и моляки срастатимы счастливыми у любови, матимуть всю необходимую поддержку и работу, адже они – надея и будущее Днепропетровщины.